Привлекает всех нас бездна, черно-бурая дыра, бурь магнитных и железных, преисподняя жара. Светлячок стремится в бездну и сужает тайный круг, и не знает, что исчезнет и растает, словно звук. В бездне шепотов и звонов и таинственных крестов возвышается влюбленный чистотой души без слов. Да, любовь, конечно, бездна и бесстрашная игра. В ней всегда есть риск исчезнуть, раствориться до утра. Ну а тот, кто позволяет без любви себя ласкать, будет черным псом облаен и к бухгалтерам в тетрадь попадет в колонну чисел за корыстное житье. Подружившись с серой крысой, примет скуку за свое.